Твоей благословенной земле. Спаси, Господи. Встреча двух настоятелей храмов отца Александра из поселка Нижний Чов и отца Сергия из Краснодара произошла в так называемой долине смерти. В местечке с жутковатым народным названием во времена репрессий было расстреляно немало политических заключенных, среди которых оказались и священнослужители. Возле часовни, построенной в память о погибших, гости и хозяева провели поминальную службу. Познакомились они с историей нашего Нижнего Чова, нашей республики. Вместе помолились. Вот, и детки наши, нашего центра духовно-нравственного патриотического центра «Родник». И дети с воскресной школы были, епархии, эжвинские. То есть все те, которые постоянно посещают наш центр. Затем участники автопробега отправились в храм Рождества Христова. После долгой дороги паломники с удовольствием отведали кубанского борща из краснодарских овощей, а затем устроили импровизированный концерт. В ответ на выступление местных ребятишек приезжие таланты порадовали слушателей кубанскими казачьими песнями. Ой, Кубань, кормилица, ой, Кубань, красавица, сердцу дорогая. Организатор поездки отец Сергий регулярно устраивает подобные туры по стране. В прошлом году в рамках историко-патриотического проекта «Великая Россия» участники проехали из Краснодарского края до Ладоги. В этом году решили посетить север. В рамках работы этого проекта у нас множество программ различных. Форумы, фестивали. И одна из программ «Родные просторы». Мы совершаем, как сейчас называется, историко-паломнические маршруты. Конечно, изучение нашей страны не по учебникам. Это же любовь к великой родине тогда, когда мы знаем эту великую родину. Знаем, что себя представляет Чебоксар, Йошкар-Ола, Киров. За 9 дней пути участники автопробега по маршруту «Север» покорили почти 3000 километров. Посетили множество городов, и в каждом их ждали встречи с местными историками и священниками, экскурсии и походы по достопримечательностям. Паломническая экспедиция. И мы смотрим просто, как живут люди. Какие вообще люди у вас здесь, какие дома. Просто ради интереса. Пообщаться с людьми. Вы первый раз участие в этом проекте принимаете? Нет, уже я ездил уже третий раз. Раз в год, третий раз. На ночь гостей разместили в помещениях Нижнечевского храма. Спали на полу, благо спальники и туристические коврики бывалые паломники прихватили с собой, а подушки и одеяла для них у хозяев нашлись. Впрочем, спартанские условия ни детей, ни взрослых не смущали. Самое главное оружие. Я вернулся, кажется. Во второй день пребывания в Сыктывкаре участники автопробега после службы в Стефановском соборе отправились на экскурсию по исторической части столицы Коми и посетили музеи. Сыктывкар – великолепная республика, теплая, уютная, радость кругом, спокойствие, удивительное спокойствие во всем, в тайге, реки спокойные, птицы великолепные, люди встречают очень доброжелательно. Мы любим всех, кто нас встречает. Желаем всем добра, мира, спокойствия, с Богом. Батюшка предложил нам вариант познакомиться с Россией по-настоящему, поэтому мы оказались, в частности, в вашем замечательном городе. Нет, конечно, нет. Это прекрасно, это интересно, и погода в разнообразии показывает нам ваши красоты. Ваши гиды нам рассказали подробно и об архитектуре, и об истории. После прогулки по городу гости встретились с воспитанниками детского реабилитационного центра, а рано утром отправились в путь. Впереди у них конечная точка маршрута «Север», Архангельская область, а затем неблизкий путь домой с новыми впечатлениями о стране. Наталья Литкевич, Олег Жуковский, Василий Янин, телеканал Юрган, Сыктывкар.